Всем привет, с вами Фикс Микс. Под началом ролика не забудь поставить лайк и подписаться на канал. Приятного просмотра. И мы хотим для вас пострелять баллоны. Разожгли вот баллоны. Да. Палатку расставили. Велосипеды откатили. Видно плохо, наверное. Итак, вот баллоны. Как мы вам и обещали. Так, возьмем рифтомид. Такой пока. Там уже без воздуха. В предыдущем видео. Не забудьте посмотреть, поставить лайк. Он нас вспыхнул. А сейчас мы его спустили немного. Все. Уходим на маленькое расстояние. А? Ну пофиг, там огонь много. Смотри, а то пропустишь это. Смотри. Сейчас хлопнет. О! Слышите звук? Это трескается краска. Ага, вот сейчас вот-вот-вот. Тык-тык-тык-тык-тык и бум, да? Угу. Надо уши нафиг закрывать. Не, я пойду еще немного подальше тут. Да нет, он закрыт вообще. Наверное. Блин. Сейчас хлопнет, конечно. Кам пугач. Рыбаки, потому что тут рядом. Для этого мы побоимся стрелять. Вот-вот сейчас бахнет. Четко. Офигеть. Блин, а почему рифтомиты по ходу дела безопасные? Угу. Просто прогорел. Ну-ка наступи на его, опять будет на дымуха. Да. Я подожди, переверну. Ну ладно, приходим ко второму. У нас еще такой же один. Посмотрим, как он взорвется. Сейчас докажем вам, что опять может так прогореть. Да, не знаем, но взяли на всякий случай еще один. Ты закрой на всякий случай крышку-то. Она сплавит только. И чё? Лучше беги пока что. Беги. Может вот так положить? Зачем так? Как было, так и усветя только и посылай. Я знаю. Ой, блин, уже затрескалось. Именно трескало сейчас. Может сразу бомбануть. Может. Ну так огонь. Сейчас он слабоватый. Ну офигеть. Глушок, если он опять взлетит так же. А, краска опять трескается. Может и хлопнуть этот ведь. Что мне большой-то страшно. Ага. Ну маленький. Там такой взрыв на ободах. Поселок поднимется. Он не бахнул зато. Просто подлетал. Тот-то да. Если бы ракету на его. Камеру тащи. Ракету из него можно сделать. Че, я телефон подставлю.